Здравствуйте, я вас приветствую на своем канале. Давайте-ка посмотрим дальше тему стихий. Насколько хорошее у вас взаимодействие с воздухом, со стихией ветра. У нас будет 3 варианта. Первый вариант, второй и третий. Выбирайте. И для тех, кто выбрал первый вариант, какое у вас взаимодействие со стихией ветра или будущее взаимодействие со стихией ветра? Ого! Не, вы знаете, у вас хорошее взаимодействие. У вас даже отличное взаимодействие. Вам может сначала показаться, как будто бы вам это тяжело дается. Вполне вероятно, что вы просто не слышите стихию воздуха, да, на данный момент. Но вот когда вы наработаете, у вас пойдет просто замечательное взаимодействие со стихией ветра. В конце концов, вы сами являетесь, скорее всего, вот этой вот масти. Вы королева ветра, поэтому у вас будет просто шикарное взаимодействие. Вам главное начать и не бояться трудностей. Вот здесь вот как будто вы просто опасаетесь чего-то. Вначале может что-то не получиться, и вы расстроитесь, и скажете, а зачем я вообще это все начал или начала. Но на самом деле вам прям благоволят. Не удивлюсь, если здесь загадали те, кто загадали на стихию огня по второму варианту, да? Вот. Так, теперь для тех, кто выбрал второй вариант, ваше взаимодействие или будущее взаимодействие со стихией ветра. Оно будет хорошее, но опять же, вам придется потрудиться. Вам придется потрудиться, потому что вначале будет все очень тяжело даваться, даже очень, я бы сказала. Но если вы все-таки, как говорится, терпение и труд все перетрут, вы это все сможете перетереть, то у вас взаимодействие будет замечательное в итоге. Поэтому я бы вам рекомендовала, но начинать вам нужно вот с чего-то маленького, по чуть-чуть. Ветер в целом готов вас слышать, то есть у вас будет хорошее взаимодействие. Главное, не расстраивайтесь раньше времени, я бы сказала так. Вот. Так, для тех, кто выбрал третий вариант, вот такой камешек. Ваше взаимодействие со стихией огня или со стихией ветра или будущее взаимодействие. А вот вам нужно набраться знаний, и тогда стихия ветра будет даже помогать вам дома. Вам нужно вот какие-то знания, за которые вы заплатите, вот именно. То есть материально оцененные. Вам необходимы эти знания. Какая-то встреча с кем-то, кто может вам посоветовать, порекомендовать что-то, да. Но опять же, дать какую-то толику знаний. И обязательно как-то это должно быть оценено именно в материальном эквиваленте, потому что по-другому здесь вот у вас не получится. Вам нужно что-то отдать материальное, обязательно. Здесь у вас... вы вот, скорее всего, да, стихия земля у вас больше присутствует, поэтому вам нужно что-то отдавать за знание именно материальное. Тогда это будет все окупаться, даже более чем. Вот такой вариант. На этом все. Именно по стихии ветра. Я прошу вас поставить лишь тайм-код. И всем до новых встреч. Пока-пока.